чтобы было всем понятно, рабочими языками наших общественных слушаний являются крымско-татарский и русский язык. Поэтому кому на каком языке удобно говорить, высказывать свои предложения, замечания, поэтому у нас рабочие языки такие, мы определили таким образом. Но прежде чем приступать к открытию основной части наших слушаний, несколько процедурных вопросов, чтобы было тоже понятно. Вы все получили раздаточный материал, в котором обозначена повестка дня. Мы планируем провести это в два этапа. В первой части будут представлены основные доклады. После перерыва докладчики ответят на те вопросы, которые в ходе общественных обсуждений поступили и через редакцию «Голоса Крыма», и по телефону, и непосредственно в аналитическую группу, которая разрабатывала данный законопроект. Ну и плюс те вопросы, которые могут возникнуть у участников наших слушаний. Огромная просьба все вопросы формулировать желательно в письменном виде, или просто можно подойти эти вопросы законопроектом о реабилитации крымско-татарского народа. Собственно говоря, они собрались с этой единственной целью. Ими был предложен этот законопроект, под которым была организована поддержка этого законопроекта. Снизу были, насколько мне известно, собраны более 30 тысяч подписей под этот законопроект. И этот законопроект попал к адресатам, то есть в Верховную Раду Украины, где он был рассмотрен в профильных комитетах и комиссиях. Но по нашему мнению, именно вот эта инициатива наших соотечественников из Координационного совета привела в конце концов к тому, если вы помните, Верховная Рада таки приняла закон, но, увы, этот закон был ветирован тогдашним президентом Леонидом Даниловичем Кучмой. После этого каких-то серьезных подвижек по инициативе принятия закона о восстановлении прав крымско-татарского народа берет свое начало где-то в 2009 году. Тогда эту инициативу инициировал Надир Бекиров, была создана соответствующая рабочая группа, был предложен законопроект, были проведены консультации, но об этом подробно вы можете тоже ознакомиться в раздаточном материале. Следующий законопроект, который был разработан и прошел серьезные тоже общественные обсуждения, это опять же по инициативе ряда общественных и общественно-политических организаций были проведены слушания, которые были направлены по анализу предлагаемого тогда правительством Тимошенко законопроекта, выработанный ее кабинетом министров. Но он был подвергнут серьезной и обоснованной критике и в конце концов был отозван. И в качестве продолжения этой инициативы по инициативе, опять же, президента фонда исследований и поддержки коренных народов был разработан соответствующий законопроект о статусе крымско-татарского народа. Он тоже прошел соответствующие общественные слушания и направлен в соответствующие инстанции, то есть в Верховную Раду. И в настоящий момент проходит, насколько опять же я информирован, проходит экспертизу в Институте государства и права Украины. С аналогичной инициативой выступили наши соотечественники, это национальное движение крымских татар, это под руководством Дамира Баева. Этот законопроект также был опубликован в некоторых средствах массовой информации. Но как бы последнюю точку, или последнюю, так сказать, последний импульс к разработке этого закона была сделана в прошлом году, когда на встрече с президентом Украины Виктором Федоровичем Януковичем
группа Мелиферка подала ему повестку дня для президента, в котором первым вопросом поставила необходимость принятия соответствующего закона, который бы восстанавливал коллективные и индивидуальные права крымско-татарского народа. И после этого президент буквально поручил, это официальная информация, которая была опубликована на его президентском сайте, он поручил премьер-министру Украины Азарову Николаю Ивановичу и председателю Совета министров Автономной Республики Крым Василию Георгиевичу Джарты до 1 ноября 2010 года доработать тот законопроект, который внес, соответственно, в феврале 2010 года народный депутат Украины Джемилев, который также был подвергнут справедливой критике, и внести этот законопроект до 1 ноября на рассмотрение Верховной Рады Украины. К сожалению, эта работа, опять же, по той информации, которую мы имеем, в кабинете министров еще и не начиналась, соответствующих групп не создано, поэтому мы также, проанализировав всю ситуацию, опять же, в августе еще месяце приняли решение инициировать этот процесс. Была создана соответствующая экспертно-аналитическая группа, куда мы вошли и наши представители нашей организации, и привлеченные юристы, специалисты, эксперты, которые, если вы помните, в октябре прошлого года была представлена концепция законопроекта, то есть наше видение стратегических и содержательных частей этого закона и объяснения. После этого был опубликован, собственно говоря, сам законопроект, это уже 1,5 месяца назад, и 2 недели назад было последнее, так сказать, наше разъяснение, почему Мелиферка решила предложить обществу, предложить властям собственный законопроект о восстановлении прав и реабилитации репрессированного крымско-татарского народа. Вот такова предыстория. И сегодня мы завершаем те обсуждения, которые проходили в течение этого периода времени. Собственно говоря, любой закон, который имеет отношение или касается судеб и жизни больших коллективов людей, а речь идет о целом народе, он и должен приниматься, разрабатываться и рассматриваться именно по этой схеме. То есть он должен пройти тщательное обсуждение всех слоев, в том числе властям, как надо разрабатывать и принимать эти законы, а специалисты должны уже доработать его и довести до конца. Еще один момент, на котором хочу остановиться. В апреле в истории нашего народа есть достаточно трагическая дата. 228 лет, где-то в апреле тоже месяце. Более 100 лет нация очень долго поднималась из тех руин, под которыми она оказалась. И я думаю, что вот эти моменты, сакральные моменты истории, никогда не должны быть забыты. И мы хотим об этом напомнить. Отсюда и наш первый доклад, посвященный этой трагической для нашего народа и, собственно говоря, для Крыма дате. Поэтому первым для выступления я предоставляю слово Эмиру Абдуловичу Меджидову.